Вікрані фешеновірінаємо одніших подій. Сьогодні на госуну ми завітали до дизайнерки Світлани Бевзи у її шоу <му> Поки що нікого немає, саме час приміряти те, що мені подобається. А украин я, кажется, уже тут? Приветаю тебя власно твоем уже Сегодня пришли до тебя на гостину в твой. Пусть діючий шоурум, але и сегодня. Вино да? Так, разумеется. Ну вообще-то да. И спасибо, что пришли такие нарядные, потому что приятно во-первых. Не дождалась, не дождалась дня скидок уже в новой коллекции. И спасибо, что ты носишь что футболку. Это на самом деле главная тема сегодняшнего дня, потому что Харперс Базар устроил, скажем так. Не, не просто мероприятие, а некую с социальным подтекстом очень сильным акцию, потому что эти футболки были созданы в поддержку молодых дизайнеров. Сегодня кухочек в вот, шоуруме. А, в принципе, приглашали много гостей, было много желающих, поэтому просто работаем в таком вот открытом режиме. you a star you play a Ви як головний ідейний натхненник власно проекту, я так розумію, що шоу-рум шоу-румом, але все ж таки в цьому є благодійна миссия. Скажите, а, ну вы знаете, тут очень много миссий у этого проекта, потому что с одной стороны, когда мы начинали, а, то миссия было познакомить как можно больше людей с украинской модой. Но вот а, в этом сезоне у нас еще есть такая особенная миссия, это как раз вот одна из футболок дизайнеров, которые участвуют в этом проекте, созданная Светой Безой. А, мы предлагаем купить футболку а, с принтом дизайнера, участвующего в акции, скажем посвященная тому, чтобы поддержать молодых дизайнеров. Здесь, видите, вот принт из коллекции, это, скажем так, 3D, либо кубики, либо кирпичики. Миссия этого принта, есть определенная идея, что вот каждый начинающий дизайнер, первое, о чем он должен помнить и понимать всегда, что он строит свою, свой путь, свое видение и свой стиль по кирпичикам. И вот здесь там есть вершины, скажем так. И у каждого дизайнера они должны быть индивидуальными. Он так багато, но має быть особливість, має быть родзинка. На какие родзинки, на что звртаете вы увагу? Эм, ну для нас важно две вещи. Первое, конечно же, несомненный талант человека, чтобы э, у этого человека было что-то такое свое, уникальное, а с другой стороны очень важно, чтобы этот человек понимал, что дизайнер это все-таки не фантазер какой-то тотальный и э, не художник вот стопроцентный, а человек, который создает одежду, которую будут носить обычные люди. И вот если у человека его талант сочетается еще и с пониманием того, что одежда должна быть носибельной, вот тогда для нас этот человек уже является реальным претендентом. Я думаю, что у нас в Украине очень много талантливых людей. Просто когда они не видели, куда они могут пойти, что они могут сделать со своим талантом, да, они как бы ну, могли просто не продолжать следовать да, за своей звездой. А мы хотим, чтобы они все-таки шли за ней. Вот же здесь слив пани Наталья, я зрозумела, что главное наши любые дизайнеры – это быть больше раскутыми. Ну а Ukrainian Fashion остается главным трансетером страны. Мы следуем. Дякуємо за, за нами. Ви за нами. Побачимось.